Доброго времени суток! В этом видео я покажу, как я анкетирую на сайт с помощью мини-каталогов. Сразу скажу, каждый анкетирует по-своему и я не претендую на звание автора самого лучшего способа и буду рад выслушать конструктивную критику и советы. Цель у этого видео не продемонстрировать, какой я молодец, а показать, как можно использовать при работе вживую свой сайт Арифлейм. Ну и соответственно пропиарить сервис тройной www.mlm.org.com для анкетирования нам понадобятся, собственно, мини-каталоги, Планшет с ручкой, журнал Мир Арифлейм с фотографиями подарков по текущей акции, чистый лист, куда мы будем записывать телефоны, и сайт, который легко создать с помощью нашего сервиса. Причем сайт нужен с отдельным доменом, неважно платным или бесплатным, главное отдельным. Напоминаю, что при оплате нашего сервиса на год и больше отдельный адрес сайта на MLM SU идет вам в подарок на тот же период. Также на листе для телефонов я перед началом анкетирования пишу три выдуманных телефона с именами. Дело в том, что мне как мужчине сложнее взять у девушек телефон, особенно первые несколько штук. А когда они видят, что они не первые, что кто-то уже дал мне телефон, то все идет намного проще. Итак, поехали. Девушка, возьмите бесплатно каталог. А вы нашей косметикой пользуетесь? Подождите одну секундочку. Пользуетесь нашей косметикой? Редко. А где покупаете обычно? где придется? Угу, смотрите, у нас сейчас акция проходит, есть дома интернет? Да. На вот этом вот сайте регистрируйтесь, и у вас будет скидка 20% от цен каталога. Вот, например, по каталогу 12.25 крем для рук, после регистрации 9.42. Например, туалетная вода, 195 по каталогу, после регистрации 150. И так на любой продукт. Плюс еще там новичкам такие часы в подарок дают, наборы косметики и так далее. С Ковнями кстати. Я вам каталог даю, а вы скажите, пожалуйста, свой номер, а может, пока вас спутливый вопросом. Четыреста как? Тридцать nee. Как вас зовут? Оля. <па Gerilim> я вас вечером наберу. Успейте на сайт зайти? Да, успейте. Все, договорились да, да. До вечера. Давайте я остановлюсь на ключевых моментах диалога. Первое. Я протягиваю руку с мини-каталогом, как обычный флайер. Обычно люди берут. И теперь у меня есть зацепка, с какой можно начать разговор. А именно, я дал тебе в руки цветной красивый листик, так хоть поговори со мной. А если не хочешь говорить, то давай обратно. Лично я мини-каталоги не разбазариваю, хоть они и сравнительно дешевые. Второе. Обязательно показываю пальцем сайт и желательно не раз. Хоть это и не совсем культурно, но зато эффективно. Третье. Подчеркиваю выгоду от регистрации на дорогом продукте. Туалетная вода 195 по каталогу, после регистрации 150. Дело в том, что моя практика общения с клиентами показывает, что около 60% людей не могут в уме приблизительно прикинуть, сколько это 23% и около 20% людей не знают, как отнять 23% даже с помощью калькулятора. Поэтому фраза 45 гривен на ровном месяц сэкономили говорится именно для таких. Четвертое. Обратите внимание, что в процессе общения я забираю каталог обратно. Это нужно для того, чтобы потом поменять каталог на телефон. 5. Перед тем, как спросить номер, я отдаю каталог со словами «Я вам каталог даю, а вы скажите, пожалуйста, ваш номер». То есть, я вам дал что-то в руки, теперь ваша очередь. В принципе, это наша традиционная мужская модель поведения с женщинами, мол, в кино в ресторан сводил, теперь твоя очередь. Так что тут долго думать не особо нужно было. У меня в 90% случаев дают телефон без всяких «но». Главное, говоря эту фразу, уверенно доставать ручку и начинать уже записывать, Мол, я не спрашиваю у тебя, хочешь ты давать номер или нет, решаем за нее. Женщинам-консультантам, конечно, проще взять телефон. Шестое. Я договариваюсь о созвоне вечером, чтобы она по возможности не откладывала посещение сайта. Я вас вечером наберу, с на сайт зайти? Да, успею. Все, договорились, уже, до вечера. Хотя многие при созвоне, конечно же, говорят, что они еще не заходили. Вот, в принципе, и все. Главное быть активным, не стоять, не зевать крутить головой и искать тех, кто ждет маршрутку или просто прохожих. Ведь нам платят не за время, а за результат, который косвенно связан с количеством телефонов, которые вы возьмете. Также не советую ходить парами, чтобы не тратить время на болтовню. Сегодня, анкетируя 2,5 часа, я взял 26 телефонов. Придя домой, уже была одна регистрация, хотя чаще нужно сначала позвонить. С прозвона получается в среднем одна регистрация из десятка. Около половины тех, кто зарегистрировался, потом так и не делают заказы. Хотя это скорее проблема моего сопровождения. Если мой спонсор потом их прозванивает, то очень много размещают заказы. То есть нужно учиться. Теперь для новичков. Думаете у меня сразу все берут каталог? Сейчас я покажу сколько я слышу нет, перед тем как услышу да. Девушка, возьмите бесплатно каталог посмотреть. Здравствуйте, девушка, возьмите бесплатно каталог посмотреть. Не пользуйтесь вашей так можно начать. У нас акция, тем более. Дело хозяйства. Здравствуйте, девушка. Возьмите бесплатно каталог посмотреть. Нет. Как хотите. Девчата, возьмите бесплатно каталог посмотреть. Как хотите. Здравствуйте, девушка. Возьмите бесплатно каталог посмотреть. А вы наши косметики пользуетесь, я вам расскажу про акцию? Нет? А интересно попробовать? Как хотите. Здравствуйте, девушка. Возьмите бесплатно каталог посмотреть. А в нашей косметикой пользуетесь? Арифлеймом? А интересно попробовать? Как хотите. Здравствуйте, девушка. Возьмите бесплатно каталог посмотреть. А в нашей косметикой пользуетесь? А интересно попробовать? Наша сейчас акция такая классная. Смотрите, я вам расскажу, пока вы не набрали номер. Смотрите, есть дома интернет? Вот на вот этом вот сайте регистрируйтесь, и у вас будет скидка 23% от цен каталога. Вот, например, по каталогу 12.25 крем, после регистрации 9.42. И так на любой продукт. Например, туалетная вода 195 гривен, после регистрации 150. 45 гривен наверное, на месяц экономили. Плюс еще новичкам вот такие, вот такие подарки дают. Там, часы Сваровские, наборы косметики. Я вам каталог даю. А вы, пожалуйста, скажите, ваш номер, и по поконсультируем вас с каким-нибудь вопросом. 096-475-... Как вас зовут? И вот с я вас вечерком наберу, успеете на сайт зайти? Все, да, до, до вечера, Катя. Ну и дальше одно и то же, кому интересно, смотрите. Девчата, возьмите бесплатно каталог посмотреть. А вы нашей косметикой пользуетесь? А интересно попробовать? А Арифлейм? Никогда не слышали? А, Нет. пользовались. А где раньше покупали? Наша так У нас сейчас акция проходит. Есть дома интернет? А -а -а. Смотрите, видите, вот сайт. Да. Но вот ну, это вот сайт... Каталога, потом вы Конечно. А, а мы на... на это вот сайте регистрируйтесь, у вас будет скидка 23% от цен каталога. Вот, например, смотри. Давайте я расскажу, чтобы не, не, на ходу еще. Вот смотри, видишь, по, каталогу 12-25 угу. после регистрации 9.42. Угу. Например, туалетная вода по каталогу. Здесь и 10 гривен после регистрации 160. То есть 50 гривен на ровном месяц каналова. Поняла? Да, да. И так на любой продукт. Плюс еще вот такие вот часы с кристаллами Сваровский сейчас дают новичкам в подарок. Все, угу. угу. я тебе этот каталог даю. На вот этом вот сайте зарегистрируйся. Да, да. А ты скажи, пожалуйста, свой номер, он может, проконсультировать тебя по каким-нибудь вопросам. 098. Так. 94. 94. Как тебя зовут? Лера. Я тебя вечерком наберу успешно так зайти. Все, договорились, за до связи. Здравствуйте, девушка. Возьмите бесплатно каталог посмотреть. А вы нашей косметикой пользуетесь или А где покупаете обычно? У подружек, смотрите. У нас сейчас акция проходит. Где же интернет? На вот этом вот сайте регистрируйтесь, и у вас будет скидка 23% от цен каталога. Вот, например, крем 12.25 по каталогу, после регистрации 9.42. И так на любой продукт. Вот, например, туалетная вода 195 гривен, после регистрации 150. То есть 45 гривен, народ на месяц экономили. Э -э, просто на этом сайте зарегистрироваться. Плюс еще новичкам вот такие вот подарки дают. Часы, там, с корнями кстати. Я вам каталог дал, а вы скажите, пожалуйста, свой номер, а может, проконсультирую вас с каким-нибудь вопросом. Так, вас зовут? Я вас туда вечером наберу. Успеете до вечера на сайт зайти? Посмотреть там. Mm -hmm. Хорошо, все, до yeah. связи. Здравствуйте, девушка. Возьмите листа до каталога полисать. Вы mm -hmm. не пользуетесь нашей косметикой? А реплей вам? Mm -hmm. Понятно. Mm -hmm. Все, доброго. Здравствуйте, девчата. Возьмите листа до каталога посмотреть? А вы нашей косметикой пользуетесь? А где покупаете обычно? Что? А где покупаете обычно? Там, возле садика. Восле садика, смотрите, у нас сейчас акция проходит. Есть дома интернет? Вот на вот этом вот сайте регистрируйтесь, у вас будет скидка 23% от цен каталога. Вот, например, по каталогу Крем 12.25, после регистрации 9.42. И так на любой продукт, например, туалетная вода 195 гривен, после регистрации 150. 45 гривен народном месте сэкономили, поняли? плюс вот еще новичкам вот такие вот подарки дают. Вот с камнями под наборы косметики всякие. Я вам какого-то даю. А вы скажите, пожалуйста, ваш номер, а может проконсультирую вас, может быть вопросом. А, мне кажется, моя мама уже... Уже консультант? Да. А что же на, садике покупает, если она консультант? Да. так кажется или нет? У нее номер консультанта есть, пароль или нет? Вроде бы нет. Ну, она у Дениса заказывает, потом заказывает. Ну то, что будете заказывать через интернет, сами и будете забирать вот здесь, вот видите? Или в каком районе вы живете? А не в Саксаганском, я имею в виду, ну, просто там Артем, 44-й, не... А, здесь живете? Ну, вот там на, на сотке, на втором этаже будете забирать. Через интернет делайте, там будете забирать, поняли? Скажите, номер я вас вечером наберу. Ты не выдумывайте. Нет, она не 240. Как вас зовут? Аня. Аня. Я вас вечерком наберу, успеете зайти на сайт? Все, договорились, надо. Ну и будешь подружке нам показывать потом каталог. Вместе будете, хорошо? Все, да. Девчата, возьмите бесплатный каталог посмотреть. А вы нашей косметикой пользуетесь? А где покупаете обычно? Консультант. Вы консультант? А, тогда, кстати, для да, да, кто только для нового консультанта. Девчата, возьмите бесплатно каталог посмотреть. А вы нашей косметикой пользуетесь? Нет. А интересно попробовать? А рефлейм? А, Пользуйтесь. А где покупаете обычно? Да, где придется, смотрите. У нас сейчас акция проходит. У вас есть думаете, интернет? Да. На вот этом вот сайте. Регистрируйтесь, видите сайт? и у вас будет скидка 23%, от цен каталога. То есть, например, по каталогу 12.25, после регистрации, видите, там 9.42. И так то любой продукт, вот смотрите. Сейчас дойдем хоть до конца дороги, мы сейчас вас зададут. Смотрите. Вот, например, туалет на 195 гривен, после регистрации 150. Я вам каталог даю, плюс еще там подарки всякие, на сайте посмотрите. А вы скажите, пожалуйста, свой номер, а может, пока вас с этим вопросом. Только не надо выдумать. Нет. Хорошо. Девять. Девять. зовут? Настя. Настя. А вас? Оля. А ваш телефон что я? 98. 98. 263. Я вас на вечерком наберу, успейте зайти на сайт? Все, договорились. До свидания.